Громадсько онлайн будемо говорити про одну з улюблених тем громадського журналістів. Громадського я звичайно жартую про Віктора Януковича. Він якось так був трохи забувся українською громадськістю, екс-президент України. А тепер от постійно згадується то інтерв'ю дає каналу BBC, то каже, що готовий свідчити в суді, але сам з'явитися в Україну не може. А от готовий в режимі відеоконференції все ж таки поспілкуватися. І немає звичайно, не з нами тут Віктора Януковича, на превеликий жаль. А от Віталій Сердюк, адвокат екс-президента Віктора Януковича, є з нами в студії. Доброго вечора вам і Добрый дякую, вечер. що ви прийшли до нас. Скажіть, будь ласка, а як так сталося, що ви стали адвокатом Віктора Януковича? Як це відбувалося? Ну, на самом деле, адвокатською діяльністю займаюся вже достатньо давно, ага. і клієнтів, помімо Віктора Януковича, було в достатньому когда Проводился, когда был решен вопрос о поиске адвоката, выбор пал на нас. Было дано приглашение, а. предложение по стоп, стоп, стоп. начале давайте, давайте, давайте это работы по проекту. Мы дали свое согласие, подписали договор и начали работу по этому проекту. Вы это называете проектом? Это, безусловно, да. это проект? Да, любое, любое дело, которое находится в производстве адвокатского объединения, представляет собой отдельный проект, по а которому ведется связывался? работа. Связывались коллеги, которые не специализируются на ведении уголовных производств, занимались ведением гражданских, хозяйственных дел. Виктора Януковича. Соответственно, от них поступило предложение поучаствовать, предоставить адвокатскую помощь Виктору Януковичу. После обсуждения среди партнерского состава в адвокатском объединении было принято решение согласиться, был подписан соответствующий договор и с этого момента мы ведем работу. А чего вы властны погодились? Ну, такая неоднозначная фигура сейчас, Виктория Несколько на это, есть, да, на это есть несколько причин. Во-первых, uh -huh. мне, как, как и вам, я думаю, как и любому гражданину было интересно самому разобраться и дать для себя ответ все-таки. Есть ли доказательства вины Виктора Януковича в совершении инкриминируемых преступлений и кто должен отвечать за события, произошедшие зимой 2014 года? Второй момент, который был немного важный, для себя я должен был ответить на вопрос. Верю ли я в то, что Янукович непосредственно отдавал команду на расстрел? У меня ответ был однозначный, я не верил. В эту информацию не верил по ряду причин. Первая причина ⁇ это то, что Янукович был последний, кому был бы выгоден ход событий, произошедших на Майдане. Это мое глубокое убеждение. Второе основание ⁇ я не привык доверять органам прокуратуры за годы своей работы по защите интересов uh -huh. граждан. Uh -huh. Очень редкие случаи, когда Генеральная прокуратура или органы прокуратуры гражданам говорили правду. Прокуратура часи Виктора Пшонки ну, за часи управления Виктора Януковича была я, я работал, Я работал с прокуратурами начиная с времен президентства uh -huh. Кучмы Ющенко Януковича, uh -huh. ну и прокуратура, которая на сегодняшний день функционирует в государстве. Я не склонен доверять словам ни одной из этих прокуратур. То есть, uh -huh. Прокуратура представляет собой сторону обвинения, адвокатура а прокуратура сторону ви, защиты. А вы не, не, не верили? Потому что они были под под певным да Нет, президента? потому что очень редкие случаи в практике, когда прокуратура действительно срабатывала на защиту интересов простого гражданина и когда э, информация выходящая из прокуратуры соответствовала действительности. Вы зараз с личной, я... с личной uh -huh. практики и на личном опыте я в этом убедился. Вы сейчас Виктор Янукович как для себя трактуете, как я как простого гражданина интересы. То -то вы Янукович, интересы Виктор простого Федорыч, гражданина. Янукович Виктор Федорович является таким же гражданином Украины, как вы и я. и Его интересы должны быть эффективно представлены в процессах уголовных существующих uh -huh. на сегодняшний день в Украине. Uh -huh. Это uh -huh. элементарное, абсолютное uh -huh. право на защиту, своим... которое должно быть реализовано. Вы общались со своим клиентом? Да, общался, общался несколько раз в рамках телефону, которых обсуждалось нет, не по телефону это были личные встречи в рамках которого обсуждался ход дел обсуждалась правовая позиция, которая отрабатывается с защитой угу. по этому делу в рамках данных встреч также проводился опрос Виктора Федоровича относительно происходящих на тот момент событий. Да, это было. Это было на территории Российской Федерации. В Ростове это Да, это было. Ростов, де президент на сьогоднішній день знаходиться. Ага. Він вас запрошував да. і ви приїжджали. Можете трохи уточнити, скільки справ відкрито проти вашого клієнта? Тому що Генпрокуратура назвала кілька: це і створення злочинної організації, Я скажу так. зловживання владою, державна зрада. Правильно, ще щось є. Я скажу, Просматривая ежедневно... Это все, все справа, да. есть, есть у нас определенный реестр дел, в котором фигурирует Виктор Федорович uh -huh. Янукович. Uh -huh. Однако подозрения, которые непосредственно предъявлены Виктору Федоровичу в официальном порядке, предъявлены только по делам, которые касаются событий Майдана. Это дело 1048, дело, которое касается... А 1048, может назвать, как называется правильно справа? Ну, дело, дело которое касается, ну, я могу, если Расстрелим интересно, да, да, я же говорю, это дело, которое касается событий, происшедших на Майдане, это дело, которое касается э, массовых убийств, возбуждено оно по статье 115 Уголовного кодекса Украины, э, как умышленное убийство, также в нем фигурирует статья превышения власти или служебных полномочий. Скільки років, подоз... скільки років світить з вашому клієнту за це за no, ці стало? Вплоть до пожизненного заключення. Uh -huh. А зараз ви кажете, що він в Ростові, ви не бачили в Ростові. А, що це означає? Він переховується, він ухиляється від кримінальної відповідальності. Чому він перебуває за межами країни? Мисль о тому, що Віктор Федорович. избегает общения со следствием, она была навязана опять-таки нашими оппонентами по этому делу Генеральной прокуратурой. Так. С экранов ТВ, с многочисленных пресс-конференций ну, він... разных генеральных він прокуроров, которые Правильно поменяли Он находится в Ростове. Вы это сказали. То есть, он что, переховывается от від криминальной ответственности, или что? Почему он там, а не тут в стране, если против него порушены справки? Есть несколько причин. Относительно того... Относительно того, что делает Янукович в Ростове и почему он не приезжает на территорию Украины, им было подготовлено и подано официальное нотариально удостоверенное заявление текст uh -huh. которого мы можем предоставить. В частности, в данном заявлении, которое было подано в том числе на адрес Генеральной прокуратуры, четко указывалось место своего нахождения, указывались причины, по которым он не может прибыть на территорию э, Украины. Это его да, безусловно, это угроза жизни Виктора Федоровича Януковича относительно, относительно данных фактов. Защитой было подано заявление. Было подано заявление на Генеральную прокуратуру, в котором мы просили возбудить уголовное дело, как это говорилось ранее, или внести более официальным языком, внести данные о совершении преступления относительно Виктора Федоровича в единый реестр досудебных расследований. Это было еще в январе 2015 года. Генеральная прокуратура, несмотря на наличие всех законных оснований, по закону в течение дня производится соответствующее действие. На протяжении полугода отказывала уклонялась от выполнения своего возложенного на нее законом. Вы да. Да. в виду прокуратуру? Э, что что? Вы Пере... в виду прокуратуру? Да, я имею в виду генеральную прокуратуру, которая на протяжении полугода отказывала в внесении сведений относительно покушения на Виктора Федоровича в единый реестр досудебных расследований. То есть дело по нашему заявлению в нарушение четких требований уголовно-процессуального кодекса не регистрировалось. А где на него чинули замах? Нам пришлось, я сейчас вам дам ответы на этот вопрос, нам пришлось в течение полугода обжаловать действие. Было подано заявление 26 января 2015 года. Вы давно его Мы ведем данное дело на протяжении года. Ага. и представляем его интересы. Ага. Э, в нарушение, как я говорил, требований действующего законодательства данное заявление не регистрировалось. Нам пришлось обжаловать э, бездеятельность соответствующую Генеральной прокуратуры в суде. Мы получили, мы, я имею в виду защита по этому делу, мы получили решение Печерского районного суда, которое обязывало Генеральную прокуратуру внести данные в реестр. Это было в марте 2015 года. Генеральная прокуратура всячески укладывала от соответствующей, выполнение соответствующей обязанности обжаловала данное решение суда, в чем ей было отказано. Далее подавали заявления технического характера о э, разъяснении угу. данного решения. Генеральная прокуратура не могла понять, как ей все-таки э, можно возбудить дело. Которая касается защиты интересов Януковича Виктора Федоровича. В конечном итоге данные были внесены, дело было возбуждено по опять-таки статье 115 покушение на убийство Виктора Януковича. Однако материалы дела были переданы в органы внутренних дел. На сегодняшний день материалы не расследуются. Я могу предоставить редакции ответ Министерства внутренних дел Украины по данному поводу, который датирован уже фактически 26 июня, по которому Министерство внутренних дел, несмотря на решение суда, отказывается признать Виктора Федоровича потерпевшим по делу. Также защита получила полный отказ в проведении каких-либо следственных действий. Таким образом, несмотря на факт, покушения, расследования э, в нескольких местах, то есть во время коли движения. Цікав? Во Закройно. время движения нет. Когда он пребывал в служебной командировке, есть э, есть факты, свидетельствующие о, есть факты свидетельствующие о совершении нападения, вооруженного нападения на машину, когда был произведен выстрел из огнестрельного оружия по машине Кортежа. Только в связи с чистой счастливой случайностью этот выстрел не попал в цель. Защитой были собраны показания офицеров государственной охраны виктора федоровича которые являются доказательством и допустимым а доказательством эти по данному, где эти люди в настоящий момент я естественно не могу сказать поскольку ага. не осуществляю действий ага. по отслеживанию их передвижения ага. однако материалы материалы показаний соответствующих людей они у нас присутствуют, полученные защитой в соответствии со статьей 20 закона об адвокатуре и являются надлежащим доказательством, свидетельствующим о том, что угроза жизни президенту была. Однако, с учетом того, что на сегодняшний день никто не пошевелил из э, правоохранительных органов и пальцем, чтобы хотя бы начать расследование данного преступления. Мы считаем, что угроза жизни Виктору Януковичу на сегодняшний день присутствует. Те люди, которые... Покушались на его жизнь, видя, а эта информация вообще доступна, видя uh -huh. то, каким образом государство осуществляет расследование по этому делу, ощущают себя безнаказанно. В связи с uh -huh. этим возможности на сегодняшний день прибыть лично у Виктора Федоровича нет. Uh -huh. А це була службова поїздка його до да. куди? Там він да. їхав службову до неї ряд, цілий ряд матеріалів. Крим... Якщо, буде, якщо буде цікаво, ми зможемо предоставити деталізацію. Буде, буде дуже цікаво. пане віталію. А ви б могли наприклад зараз забезпечити поїздку слідчих генпрокуратури там, де проживає постійно я... зараз Янукович? Наприклад, в Росію, да. в просто на ці речі я. Как я понимаю, эти вещи, уважаемые редакции э, Громадского, это достаточно удивительно слышать. Однако, ну поскольку все это время обществу э, навязывалась мысль о том, что Янукович фактически прячется от следствия, на самом деле э, только недавно. Я могу сказать даже четкую дату. В июле месяце мы получили первую повестку. Защита получила первую повестку лично о вызове на следственные действия. Эту повестку защита и Виктор Федорович Недавно Янукович. Заколы. Это, ну я вам сейчас скажу, э, повестка была датирована 1 июля. Соответственно, мы ее получили после первого. И вызов Виктора Федоровича Януковича планировался на 13 июля 2015 года. Да, то есть эта повестка была ответом на нотариальное заявление Виктора Федоровича о необходимости проведения с его участием следственных действий. Есть требования законодательства явиться на допрос. Есть uh -huh. положение законодательства, которое устанавливает уважительные причины, когда лицо может на допрос не являться и не несет за это никакой юридической ответственности. Это статья 138 уголовно-процессуального кодекса. В соответствии с данной статьей Янукович Виктор Федорович лично подписал и подал ответ на данную повестку, в которой указал э, об уважительности причин неприбытия це, на допрос, це, да, це на допрос следователя, uh -huh. в, в частности э, это наличие нерасследуемого уголовного отдела номер 1068 по угрозе жизни. Uh -huh. Также, отвечая на ваш вопрос относительно прибытия след, э, следователей к Виктору Федоровичу Януковичу, защита указывала также на этом акцентировал внимание Виктор Федорович о том, что он готов принять по месту своего нахождения следователей, провести все необходимые следственные действия. Мы на сегодняшний день имеем следующую ситуацию. Уголовно-процессуальный кодекс основной своей целью во время расследования дел ставит не посадку человека в тюрьму, а выяснение истины по делу. Угу. Истина по делу выясняется следователям путем сбора доказательств. А именно, допроса людей, проведение очных ставок, назначение проведения экспертиз и так далее. Uh -huh. То есть основная цель следов... следствия Генеральной прокуратуры по этому и всем резонансным делам, которые касаются Виктора Федоровича, должна была быть... Сбор доказательств. На сегодняшний день э, Генеральная прокуратура не обращалась, насколько мне известно, в Российскую Федерацию, в Генеральную прокуратуру Российской Федерации с просьбами предоставить помощь в проведении конкретных следственных действий. Приходил запрос относительно необходимости задержания и экстрадиции Виктора Федоровича. После того, как на Генеральную прокуратуру были направлены соответствующие заявления, позиция не поменялась. Насколько мне известно, на сегодняшний день обращение в Российскую Федерацию с просьбой оказать международную правовую помощь по проведению действий, угу. в результате которых следствие бы получило доказательства, показания Януковича не направлялось, не производилось. Uh -huh. Таким образом, имеем юридический казус, юридическо-общественный казус. С одной стороны, на постоянных пресс-конференциях Генеральная прокуратура предоставляет обществу информацию о том, что Янукович скрывается от следствия, оказывает преграды, в связи с этим необходимо проводить заочное осуждение Виктора Федоровича. С другой стороны, Документы, которые имеют на руках защита и были представлены в этой студии, свидетельствуют об обратном, что Генеральная па... прокуратура не желает осуществлять действия по сбору доказательств. Пане Виталий, я правильно зрозуміла, то кто еще раз зафиксировать, что э, готовый э, Виктор Янукович принять слідчих у себя в, в Ростові. Э, э, мало того, что готовы, Мы на протяжении всех судебных заседаний требовали, чтобы его слово было услышано не только готовы принять следователей и предоставить следствию информацию, которая касается расследования данного дела, с целью ускорения получения следствием соответствующих материалов во время рассмотрения Процедур процессуальных, которые связаны с делом по Укртелекому и делом, uh -huh. делом, связанным с покушением на жизнь Виктора Федоровича, мы обращались с соответствующими ходатайствами к каждому из судей, которые рассматривали это дело. То есть мы обращались к судям Печерского районного суда, uh -huh. к судьям апелляционного суда, было более шести обращений которые касались необходимости заслушать пояснения Виктора Федоровича. Однако на каждое из этих обращений мы получали отказ. На лицо явное нарушение Конвенции угу. по правам и основоположным свободам человека. То Виталий, можно еще одно уточнение? А что забезпечить охорону? Как забезпечить охорону свидкам важным, как забезпечить важным подозреваемым, Чи погодился бы и чи розглядали вы такую версию, чтобы Виктор Янукович таки прибыл в Украину? Я вам ответ прямо на этот вопрос каким образом государство может обеспечить охрану когда по наличию решений судов обязывающих хотя бы внести данные в единый реестр досудебных расследований нам потребовалось полгода чтобы заставить прокуратуру это сделать то есть возможности обеспечения эффективной охраны с учетом того, что мы ежедневно видим во время предоставления правовой помощи, нет. Uh -huh. Если после даже получения решения судов, которое обязывало начать расследование органы МВД, которые и осуществляли охрану, отказываются признавать Виктора Федоровича потерпевшим, отказываются провести элементарные начальные следственные действия. возможности говорить о том, что охрана будет обеспечена и обеспечена надлежащим уровнем. Uh -huh. Совершенно ні. Добре, дуже дякуємо нашим гостю Віталій Сердюк, адвокат екс-президента Віктора Януковича, був з нами в студії. Можливо, ми поза ефіром попросимо пана Віталія про інтерв'ю також з екс-президентом, раз він знає, де він знаходиться в ростові на дону

подобную информацию не желают... Вы же на студии. Не желают... Вы же на студии Поэтому я эфири. и был очень удивлен, когда получил соответствующий запрос от общественного ТВ. Это манипуляция Мы же с С радостью пришел так, рассказать и... ситуацию, которая сложилась по этому делу. И мне кажется, что мы не перекручивали никак ваши слова и дали вам посоветоваться. Абсолютно. Поэтому Виктор Федорович мая також дать нам коментар. Мы дуже на це очікуємо. У мене останні до вас уточнення. Скільки коштує ваша робота? Сведения, я скажу uh Оплата услуг по данному делу проводится. Мы ведем дело на платной основе. Гонорар платится регулярно и в объеме, установленном соответствующим договором. Клиент конкретную оплачу. конкретную сумму гонорара назвать не могу из соответствующих этических а соображений. скажите, кем и Это стандартные суммы, которые а попадают, которые попадают в общий размер оплаты адвокатских услуг на сегодня на территории Украины. Здесь нет сумм с шести нулями, здесь нет, здесь нет сумм, которые являются заоблачными или выходящими за пределы разумного. Есть стандарты и стоимость адвокатской, адвокатских услуг адвокатского объединения «Аверлекс». сумма, которая оплачивается в качестве гонорара по этому делу, соответствует этим стандартам. Дуже дякую, не називають цифри. На жаль, Віталій Сердюк, адвокат експрезидента, ще раз був з нами в студії. Ми слідкуємо насправді за справою експрезидента в усіх проявах цієї справи. Нагадаю, що в генпрокуратурі вже заявили, Віктор Янукович сказав, що погоджується свідчити в режимі відеоконференції. Теж написав заяву, як ми вже говорили, про те, що шкодить йому його життю і здоров'ю, якщо він сюди приїде. Але от на відеоконференцію погодився. А в генпрокуратурі сказали, що це піар. Ця заява Віктора Януковича про те, що він готовий свідчити в режимі відеоконференції. І нагадаємо, що слідчі арештували уже 110 мільйонів гривень Януковича за махінації з податками Артемівського винзаводу. Оце О, поки що таке... Ця інформація такі... не відповідає повністю дійсності. На сьогоднішній день от, бачите, йде маніпулювання інформації, яка подається обществу. На сьогоднішній день на щитах Виктора Федоровича арестовано, э, арестованы следующие средства: 50 тысяч гривен арестованы на счету пенсионном, фактически который использовался в качестве пенсионного счета, и 28 миллионов гривен арестованы на основном. Безналичном счету Виктора Федоровича Януковича. Uh -huh. Эти деньги, 28 миллионов, были получены исключительно официальным путем. Они не нашли свое отображение в декларации, которая подавалась uh -huh. соответствующие органы. Больше арестованных счетов Виктора Федоровича нет. Ситуация, которая касается завода Артема в сквайнере, она никоим образом не имеет отношения к Виктору Федоровичу Януковичу. Это, Он, не это не его бизнес. Будемо уточнювати насправді це в прокуратурі, тому що прокуратура стверджує і слідчі, що це гроші Віктора Януковича. Не ми стверджуємо, отже, будемо мати ще одне питання до генпрокуратури.